Давайте, короче, еще разок снимаем. В общем, подозрительный стук в Волге. Давление масла в норме. Какой-то стук идет. Отдает сильная вибрация в коробку. В движке тоже какая-то хиромантия, короче. Очень сильный стук. Че это такое, хрен поймешь, все ремни скинуты. То есть ремень, вот эта вода, она налилась еще до этого с хомута шланга. Антифриз полный. Какой-то идет грохот, короче. Вот не поймешь, где он локализуется на самом деле. Становится больше с прибавлением оборотов, когда двигатель идет под нагрузкой, то есть при разгоне или едешь, тормоз придерживаешь, звук пропадает. Хрен поймешь, что это такое. На, держи. Держи.